Сейчас поработаем на плечо-лучевую мышцу с блинами. Будем использовать пояс от кимоно или от карате. Прямолинейные подъемы через верх. Стараемся сохранять угол в кистях. С каждой тренировкой будем стараться увеличивать вес. Это у нас первая тренировка. Отведение. Если обернуть пояс вокруг ладони через пальцы, так будет еще легче. Тогда не нужно контролировать силу пальцев. Так, теперь будем использовать стол и скручивающие движения в кисти и предплечье. Вес оставляем тот же. Полностью выкручиваем кисть. Также это упражнение на растяжку. Корпус тела чуть-чуть отдаляем назад и начинаем вращающие движения. Можно также пробовать с прямой кисти, вот так вот. Можно чуть-чуть подкручивать. Вот, заводить сустав. Также можно вот. Также делаем следующей рукой. Корпус отдавили. Это очень прогружает предплечье именно на супинатор и пронатор. Если мы хотим хорошо прогрузить предплечье, внутренние волокна, это нам нужно будет вращать. Соответственно, нужно взять вот так вот, чтобы вес через ладонь шел. И, соответственно, движения у нас будут вот эти.
очень хорошо прогружает. Хорошо работает насвязочный аппарат. Пронирующее движение через верх. Так, и сейчас нужно будет сделать статику на связке. Второй рукой то же самое. Предплечья хорошо работают. Вот разогрели руки. Теперь можно будет поотрабатывать те две поменьше. Это ручка Зубр от Armstrong Market. И уже ей поработать на вращательные движения. Как через верх, также через бицепс скручивания пальцы.